Конкурс. Дети читают стихи для Лабиринта.ру. Моисеева Женя, 4 года, город Чита. Александр Сергеевич Пушкин, «Зимнее утро». Мороз и солнце, день чудесный. Еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись, открой сомкнутый небо взор. На свете северной авроры, звездой севера, явись, вечер. Ты помнишь, вьюга злилась, на мутном небе мгла носилась. Луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачные жутила. И ты печально сидел, а нынче погляди в окно. Под голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег лежит. Прозрачный лес один чернеет, и ей сквозь и не зелеет, и речка подо льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озарена веселым треском. Трещит затопленная печь, приятно думать у лежанки. Но знаешь, не велеть бы в санки кобылку бурную запречь. Скользя по утреннему снегу, вдруг мило не предадимся бегу нетерпеливого коня. И навестим поля пустые, леса недавно столь густые, и берег милый для меня.